Всем привет! Я знаю, вы заждались новые ролики и вижу, что вам очень нравится дачная тема. Сегодня хоть и не дачный ролик, но косвенно он имеет к нему отношение. А делать я буду раскладной стол, который легко должен поместиться в багажнике автомобиля, а также не занимать много места при хранении в помещении. Поехали! Для первой детали я возьму фанеру на 5 мм. Так как один край у этого обрезка был уже ровный, отталкиваясь от него, я выпиливаю прямоугольник 70 на 80. Именно таким и должен быть стол в сложенном состоянии. У вас он может быть и больше, и меньше. Размеры я взял, опираясь на свой багажник. При этом с учетом того, что он будет легко в него входить. Далее, естественно, все зашлифовываю. И перехожу к следующим деталям. Для них мне понадобится брус 40 на 50. Каждую заготовку я напиливаю под 45 градусов. Крепить все буду именно под этим углом. Можно, конечно, и под 90, да и вообще как угодно, но так красивей. Брус этот будет служить каркасом и идти по периметру. Для фиксации же я использую клей ПВА. Далее конструкцию переворачиваю и пробиваю шпилечником. После этого вновь переворачиваю и усиливаю соединение металлическими уголками. Все-таки стол будет не стационарный, поэтому усиление только на пользу. Для нашей раскладной конструкции таких собранных частей нужно 2. И следующий шаг — это их соединение. Зафиксировав, чтобы ничего не сдвигалось все струбциной, я начал прикручивать петли. Врезать их не нужно, так как в этом нет необходимости. Проверяю, все работает как надо, стыкуется идеально, значит, иду дальше. С противоположной стороны отмечаю середину и устанавливаю замок-защелку. Монтируется она очень просто. 4 самореза, и главное, чтобы при закрытии она слегка подтягивала створки друг к другу. После этого проворачиваю конструкцию и сбоку прикручиваю ручку для переноски. Взял самую простую. Естественно, что как бы того ни хотелось, не каждый может просто взять и сделать себе какой-то стол или другую мебель. Как правило, это по причине того, что нет необходимого инструмента или лишнего времени. Для таких случаев и существуют магазины, упрощающие решение этой проблемы. Например, если вбить тот же самый стол в поисковике «стол плита», то появится много чего интересного. Вот, например, стол в стиле лофт. Туалетный стол, но это больше женская тема. Стол-тумба. Есть даже стол из натурального дуба. И вообще можно найти целый комплект мебели, как, например, вот этот садовый. Мне, кстати, нравится плетеная мебель, и я себе на дачу обязательно возьму такую, как только ее дострою. К сожалению, чтобы изготовить абсолютно все своими руками, времени нет. И благо существуют такие магазины, как «Стол плит», где можно найти что-то по вкусу и взять это, как говорится, здесь и сейчас. А учитывая то, сколько у меня планов и какой большой список дел, я прибегаю к такой логике все чаще. Далее я перехожу к изготовлению ножек. Для этого понадобится такой же брус 50 на 40. Пару деталей тут необходимо скруглить, чтобы при складывании они ничего не задевали. Для разметки у меня идеально подошел барабан от осцилляционно-шпиндельного станка. Большую часть я спиливаю на торцовке и довожу все до идеала уже на шлифовальном станке. Все будет крепиться и держаться на винтах, поэтому у торца нужно просверлить отверстие. В моем случае на 8 мм. После примерки стало понятно, что изнутри соосное отверстие мне не сделать, так как оно слишком близко к краю и шуруповертом там никак не просверлить. Поэтому ножку я перенес наружу и, выставив ее правильно, сделал все с обратной стороны. Далее взял винт и прикрутил ножку на место.
Между брусками вставил шайбу, чтобы не было ненужного трения. Гайку же использовал самоконтрящуюся. Все-таки ножки будут складываться и раскладываться, а так при использовании ничего не развалится. Что еще нужно ножкам, так это перекладина. Зафиксировать я ее решил в 100 мм от нижнего торца. Еще одна немаловажная деталь. Ножки при раскладывании должны как-то фиксироваться, давать необходимую жесткость и при этом не должны мешаться ногам. Для такой конструкции понадобится рейка 20 на 40. Ее, как и ножку, закругляю и делаю в ней отверстие. Отлично подойдет для этой идеи стальная трубка от бельевой сушилки. Она тонкая, легкая и при этом прочная. Эту трубку я соединяю с рейкой с помощью отверстия. Далее все выравниваю по плоскости и фиксирую трубку саморезом. Крепится такой упор к ножкам по той же схеме, что и сами ножки. Единственная разница в том, что шляпку винта нужно утопить в брус, иначе она будет выпирать и конструкция не сложится. Теперь этому упору нужен свой упор. Вот такой парадокс. Для этого я взял отрезок бруса, распиленного под 45 градусов, и сделал выборку под диаметр трубки. Наверное, самый быстрый способ — это просто просверлить. Кстати, получается не только быстро, но и ровно. Даже поправлять ничего не нужно. Чтобы ускорить процесс, на место я их приклеил на суперклей. Проверяю, все работает. Значит, уже можно покрыть морилкой. Но перед тем, как начать пользоваться, осталась еще маленькая деталь. Я стол делал для пользования на даче, а значит, ножки нужно как-то защитить. Поэтому я решил вырезать из резины подкладки. Где-то у меня лежали куски для бассейнов, но не мог найти. По этой причине воспользовался старой автомобильной камерой. И это все же лучше, чем ничего. А теперь смотрите, как такой стол отлично умещается в багажник. А вот и дача. Для тех, кто соскучился по этой теме, обрадую, скоро будут ролики. Работа идет, но дожди постоянно мешают и смещают сроки. Ну и вот как этот стол раскладывается. Эта конструкция гораздо лучше каких-нибудь столов, книжек, где в середине стола ты упираешься ногами и не можешь нормально сидеть. И плюс этот стол гораздо проще хранить. Убрал куда-нибудь за диван и нет проблем. Легкий, прочный, удобный. В целом же размер стола получился 140 на 80. Аналогично его можно изготовить и из других материалов. Оклеить, например, шпоном под цвет мебели, если использовать в квартире, ну и так далее. Все зависит от вашей фантазии. Если вам понравился такой стол, идея, этот ролик, то ставьте лайк и подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Всем добра и всем пока!